Возможно. Вероятно. Может быть, или даже скорее всего, у нас вновь намечается прорыв в воссоздании в виртуальном пространстве грузовиков, которые используются не по назначению. Некая компания под названием NanoGames, которая, как они сами у себя на сайте говорят, мы международная команда профессионалов, которая активно использует новейшие запатентованные технологии для симуляции чего-нибудь. У нас вон уже целый симулятор муниципальных городских служб есть. А еще у нас есть тренажер для виртуальной реальности для спасателей при экстренных ситуациях. И вот решили они намутить симулятор грузового триала. Это реально существующая дисциплина с реальными командами, где на технике лазят по всяким колдоебинам. Ну вы в курсе, я думаю. Изначально я вообще не хотел снимать это видео по какой-то очень странной причине. Когда мне эту игру дали за 5 дней до релиза, она была, как мне показалось, абсолютно неиграбельной по причине узкого FOV, то есть угла обзора. И при этом не было никакой настройки и возможности хоть как-то отдалить камеру, чтобы видеть окружение, то есть ты тупо упирался в кузов автомобиля или в этот руль и ничего больше не видел. Те, кто хоть как-то связан с оптикой, прекрасно понимают, что широкие и узкие углы, они сильно искажают пространство, и из-за этого непонятно ни расстояние, ни угол наклона. И вот когда я хотел уже удалить игру, думаю, дай зайду проверю. За 1 день до релиза. Зашел, проверил, а игра починилась. И вот я перед вами. Подобных игр мы с вами уже видели овер дофига, у меня есть целый плейлист на канале. И так уж вышло, что из разряда игры про грузовики, апогеем физики и детализации у нас стали Spin Tires и SnowRunner. Но данная игра, думаю, способна их перебить на данном пьедестале. Детальность в игре далеко не схематичная, понимаете? То есть автомобили в игре это не что-то якобы как будто бы существующее, нет, это реальные модели. И как бы это ни звучало, воссозданные до болтика. Возьмем, к примеру, 375-й Урал, это который с бензиновым двигателем шел. Просто я о них больше всего знаю, я их 19 лет чинил. Если его начать разглядывать детально, то по сути-то придраться-то практически не к чему, прикинь. Каждый винтик, шпунтик, подушечка, хренушечка, все стоит на своих местах. Вот посмотришь, к примеру, на задний редуктор, и это, блин, ураловский задний редуктор с той самой алюминиевой крышкой, которая крепится на тех самых 8 болтиках, блин. Я для прикола даже перевел этого Урала в режим осмотра дна, и представляешь? Это ураловская раздатка, это не просто раздатка, это именно ураловская раздатка с этими самыми рычагами и кронштейнами, с этим самым барабаном ручника. И если уж Урала так воссоздали, на которого хрен поймешь, где они лицензию взяли, то чего уж говорить о более современных автомобилях. Я вот почему-то не сомневаюсь, что они все выполнены примерно так же. А работает ли это все, спросите вы? То да, работает. Это вот прям удовольствие смотреть, как отрабатывают углы и агрегаты, крутятся карданы, двигаются тяги и прочая вся вот эта вот фигня. И это все неплохо так привязывается к физике происходящего. Даже глядя в экран с видом из кокпита, ты прекрасно понимаешь, что у тебя под автомобилем колеса и подвеска со всеми детальками, а не воздушная подушка. Конечно, все это работает пока что еще с багами. Автомобиль может куда-то упереться, зависнуть по необъяснимым причинам. Силовой агрегат работает по каким-то своим законам. Когда хочет гудит, когда не хочет не гудит, но дым идет вроде бы всегда. По крайней мере, это при управлении с клавиатуры. Что там происходит с другими манипуляторами, я не в курсе. Знаю только то, что вот эту всю тему уже на вот этих новомодных сиденьях поэкспериментировали. При таком подходе, думаю, данный путь развития не заглохнет. Надеюсь. А что касается контента, то с этим все относительно сухо. Скорее всего, весь контент отталкивается от официального чемпионата. Есть несколько машин в 3 классах, 2-осные, 3- и 4-осные. И несколько локаций с несколькими этапами, обильно заваленные всяким барахлом. Есть еще одна типа Open World локация где-то в лесу с парой домиков. Но какую смысловую нагрузку она несет, я так и не понял. Имеется возможность укрепления автомобиля узлов и агрегатов и такой легенький тюнинг, который привязан к опыту использования конкретного автомобиля. Чем больше ездишь, тем больше опыта, тем больше улучшений на машину ставишь. Все это разбросано по довольно скромному, но удобному меню, в которое, как мне кажется, можно много еще чего напихать. Но на это будем лишь надеяться. И в целом это как бы все. Ну и что, давайте, наверное, прокатимся, что ли, вместе? Я тут посижу, вам помешаю. На Зиле прокатимся, Зил полностью прокачанный. То есть вообще фул, я на нем все прошел как бы уже, и вот я поехал. Можем включить, кстати, блокировку, нужно включить блокировку. Вот,
Автомобиль чувствуется, вот это вот прикол, что ты понимаешь, что ты едешь по бревну, ты можешь эти бревна считать прям по ударам, сколько их там у тебя, сейчас бы только мне не упасть вот с этих бревен как раз. Вот, у игры я заметил одну очень интересную особенность. Чем больше берешь автомобиль, то есть 2 оси, 3 оси и 4 оси у автомобиля. Проехался по машине какой-то. Если берешь автомобиль с большим количеством осей, игра фризит, лагает и глючит больше, чем ты едешь на 2-осном. Короче, производительность зависит от осей. И, кстати, да, все фризы, лаги, баги, прочее, что видите, я тут ни при чем. Характеристики ноутбука будут указаны, наверное, на дне описания, скорее всего. Вот, включен OBS, подключена камера. Камера с телефона, то есть еще одно ПО. Посмотри, что делает. Ты что буксуешь? Поехали. Аккуратно. Можно сидеть в кабине. Кстати, да, это удобную штуку сделали, что сидишь в кабине, ты можешь выглянуть, посмотреть, где у тебя колесо находится и в каком состоянии. Неудобно по кнопкам расположили. Это надо кнопку Q держать, кнопка W газовать. Неудобно. И на тап нажимаем, можем заглянуть вот так вот туда, вот вперед, что там. Типа того, тоже полезная штука. То есть игру типа адаптировали, что для игроков, которые любят из кокпита играть. Ползем пока, ползем. Вот, дают развилку, налево или направо. Налево по песку, направо по доскам. Поднимемся по доскам, но, по-моему, сейчас по ним еще и спускаться там будем. Трек должен быть очень экстремальным, насколько я помню. Ну да, смотри. Гордо встали на вершине. Блин, прям под скрин, да, такая картинка. Охрененно. Ты посмотри, как у него резина прогибается, да? Заехал на что-то, она раз такая прогибает. Ну да, это все с багами, не очень четко происходит. Но подвеска работает вообще хорошо. Рессоры и прочая вот эта вот хрень. Стой, подожди. Да не падай ты, я же не хотел. Я же показываю людям, ты не падай. Давай сотрудничай со мной, пожалуйста. Так, блокировочку, так, включили. Спускаемся. Так, все, блокировку можно выключить. Сейчас рухну, сейчас упаду. Точно упаду. Нет, нормально прошел. Опять развилка. Едем направо. Тут камень, с камнем веселей. Ох, он полез на камень. Все, мы справились. Все, встрял. А я вообще все повыключал. Смотри, не за... Вот фриз какой жесткий сейчас был. Вот это он подфризил. Да, оптимизирована она, конечно, как мне кажется, могло бы быть и лучше. Я не знаю технически, что они там использовали. Может, они там движки свои. Не вдавался в подробности, честно, не знаю. Где я сейчас в чем застрял-то? Все ж колеса крутятся. Поехали. Все, на контруклон выходим, блокировку выключаем. Можно даже вторую передачу воткнуть. И вроде как финиш. Приехали. Как-то вот так вот оно все у нас тут работает. В общем, на этом я и закончу. Тут, в принципе, говорить-то больше нечего, потому что игра, она еще, ну, сырая она, ну, ничего ты не сделаешь с этим. Ну, сыроватая она, маленькая она. Вот. Надеемся, что будет развиваться. Вот мне очень хочется, чтобы такие проекты развивались. Их не хватает в Игропроме и в Симпроме в том числе. А я пошел. Спасибо, что посмотрели. Тем, кто указал знаки внимания, которые доступны на YouTube платформе, отдельное спасибо. И все. До скорого.